О Митофо! Доброго дня и здравия, дорогие друзья! Сегодня я продолжаю участие в проекте моего старого доброго друга Сергея Мудрова «Сказки на здоровье». Я хочу вам рассказать, как и раньше, одну из притч из жизни Бодхидхармы. Заключается она в следующем. Как-то раз один философ, собрав вокруг себя большую толпу зевак, долго, путанно что-то им объяснял, рассказывал, выдавал какие-то советы, понуждал к каким-то действиям. Присутствующий в этот момент Бодхидхарма, Дамо, иронично заметил: я посоветовал бы тебе поберечь слова, потому что скоро они у тебя закончатся. А говорить без слов могут только мудрецы. Как всегда, очень коротко, емко и, что самое интересное, очень жизненно. О чем же так иронично заметил или подметил Бодхидхарма? О том, конечно, что без слов могут говорить мудрецы. Это очень большой такой пласт для размышления, что есть мудрость и почему мудрецы говорят без слов. Ну, наверняка вы заметили, что в вашем окружении есть люди, с которыми вам просто хочется побыть какое-то время рядом. Может быть, просто попить чая. И даже если вы не разговариваете на какую-то, пусть даже интересующую вас тему, то через какое-то время вас постигает осознавание. Или вы получаете ответ на свой вопрос, но вы просто были в поле этого человека. Я могу вам сказать, что в моей жизни такое случается и достаточно часто. Например, когда я бываю в храме Шаолинь у своего наставника, мастера Шиенао, мы тоже пьем чай и зачастую мало о чем разговариваем, но я ощущаю результат этих так называемых молчаливых чайных бесед. Они как цветы прорастают, эти результаты. Почему еще Бодхидхарма обратил внимание на то, что слова могут иссякнуть? Очевидно, здесь подразумевается то, что за каждым высказанным словом, тем более человека, который является философом или наставником для других людей, должна стоять определенная энергетика. Слово, чтобы не было пустым. Именно в данном случае Бодхидхарма указал, что эти множественные пустые слова скоро могут закончиться. Они не несут в себе энергетику посыла, энергетику, действительно, которая бы пробуждала в другом человеке, например, действо, совершить. Такие слова действительно важны. А когда много очень слов, таких еще людей называют пустобрехи, И самое интересное, люди, которые очень много говорят, но именно такими пустыми словами, они растрачивают свою жизненную силу путем выброса многочисленных слов в пространство, которые не несут внутри себя ни смысл, ни энергетики. И чтобы лечить таких людей, в хорошем смысле слова лечить, как раз для них необходимо
стараться как можно меньше по времени формировать свои фразы, размышлять прежде чем они что-либо скажут. И если вы замечаете за собой такое ваше поведение, где вот это ба-ба-ба-ба-ба-ба, вы много говорите, заметив это, старайтесь, пожалуйста, ограничивать себя вот в этих вылитых многочисленных слов, потому что они уносят вашу жизненную силу. И зачастую у людей возникают заболевания как раз физического плана именно потому, что очень много они энергии затрачивают на выброс вот этих тирад в пространство. Конечно, есть люди, наставники, учителя, которым по роду их деятельности необходимо много общаться с людьми. И именно как раз в этот момент Бодхидхарма сказала этому человеку, который считался философом, что его пустые слова могут скоро закончиться. Смотрите, кто с вами беседует или кто для вас много чего рассказывает. Иногда ведь или зачастую случается так, что люди много рассказывают о том, как надо правильно что-либо делать, но сами так не живут, сами так не делают. Кто-то может, конечно, сказать, что эти люди выбрали для себя стезю рассказов о том, как надо правильно, и это как бы их путь. Но на самом деле это путь в никуда, потому что слова обязаны нести энергию посыла, а тот, кто их, скажем так, в пространство воспроизводит, он должен всем своим естеством, всем своим физическим, энергетическим телом наполнять, насыщать, чтобы эти слова не были пустыми. Действительно, услышавший эти слова другой человек мгновенно получает озарение, которое ведет его к совершению деяний. Тогда наступает гармония, тогда и слова, которые высказывает человек, сильны, приводят к деяниям, и тогда не происходит растраты энергии у того, кто их произнес. И именно тогда человек приближается вот к этому состоянию, который произносит слова, приближается к состоянию вот этой мудрости, о которой говорил Бодхидхарма, то есть как путь, да, вначале мы говорим, слова должны подтверждаться своей жизнью, своими деяниями, потом даже, может быть, и слов этих не надо будет произносить человеку, который находится рядом с вами, достаточно будет просто побыть в вашем поле, и он уже сразу все поймет. И это и есть мудрость без слов, о которой как раз и говорил Бодхидхарма. Я желаю вам, дорогие друзья, найти в своей жизни тех людей, с кем вам действительно будет комфортно находиться вот так по-настоящему рядом, близко, от которых вы будете черпать вот эту вековую мудрость, пробуждать свои озарения, стремиться к свету, если хотите. Пусть такие люди в вашей жизни найдутся. Мы, люди, нуждаемся друг в друге по-настоящему. Не как потребители друг друга, а именно как усиливающие создание друг друга. А для того, чтобы усиливать кого-то, рядом находящегося с вами человека, вы сами должны быть сильными. А для этого надо прикладывать свои собственные усилия. Да? И пусть это усиление начнется с небольших, маленьких, но постепенных шагов, которые приведут вас к ощущению действительно выросшей внутри силы.
самом широком смысле этого слова. Это не только физическая сила, это духовная сила, эмоциональная сила, ну и, конечно же, физическая в том числе. Омитофо. До новых встреч, дорогие друзья!